Малышня. Вот и новый мальчик. Ходит тихонечко себе. Да? Малышня, карандашня. Кушай, моя зайка, кушай. Кушайте. Крошки мои маленькие, крошки. Хвостиками виль-виль-виль-виль. Зайчатки, да? Ну, чего там случилось? Бертушка. Мишенька, ну дайте пройти, Миш. Ну ты глянь на них, и между ног лезут. В раскоряку вышла с вольера. Ну что, лисичка? Покрепленная. Берточка. Девчоночка. Ой, собаки освоились, возьмут их и вывезут. Ой. Да, девчонки и мальчонки? Скажи, мы только в руки начали даваться. Ну, крошки мои. Клюшки мои. Клюшки. И все с этой желтой хренью на уши. Да, шоколадка? Шоколадный заяц. Ты шоколадный заяц? Ну что ты, малыш? Вот там водичка вон есть. Лизочка. Лизочка. Будет девочка. Что, ты мясушку у меня руки унюхала, да? Ну, сейчас я тебе кусочек дам, сейчас. Я таблетки давала, да. Таблеточки с мясом давала. У тебя уже все хорошо, тебе таблетки не нужны. Вот еще новенький тоже мальчик. А эта девочка совсем напуганная, махонькая, как шоколеночек. Да, зайчка, я не трогаю тебя, миленький. Тебя так напугали, бедную, господи. Ну что ты, миленький. Ну вот еще давай кушай. Давай кушай. Да, я тебе давала мясушка с таблеточками. Кушала, ты молодец. А бедная вот эта, она совсем настолько напуганная. Да, зайчка. Да, милая. Тебя так обижали, что ты людей боишься, да? Побежали, бедные. Господи, аж дергается вся. Берта, выходи отсюда, выходи, не пугай ее, девочку. Ну все, я ухожу. Кушай, я ухожу. Пошли, Берта. Так, пошли. Выходим, иди сюда, Берта. Берта, выйди отсюда. Мальчиш, выходите, вы пугаете меня. Очень напуганы. Все, миленькая, все. Крошки мои. Ой, она такая напуганная, вообще ужасно. Да маленькая вот та новая собачка. Она как шоколеночек, такая крохотная, знаешь, невзрачненькая, но она такая жалостливая. Я мальтис мой, красавчик мой. Девки мои, мальтис. Ты тут, барыня, лежишь, да? А чуть ты не в своем вольере. Я не могу тебя с Альмой в этом вольере оставить. То вы погрызете друг друга. Так, ну-ка. Что, у вас дверь закрыта, да? Давайте откроем. Ну что ты ходишь тут, парень, по пятам? Альм, это еще хлеще тебя. Это нечто вообще. Кто-то. Да? Это еще хлеще Альмы. Скажи, Альма, я залипаю с ним по сравнению. Ну, что там у вас? Ну, что ты, мой зайчик, что ты так лежишь? Ну, выйди хоть погуляй. Хвостики, по пятам за мной ходите, да? Так, зачем ты ссышь везде на бочке? Берточка, Берточка.